Летняя резина Viati Strada Asymmetrica 23 года выпуска. Была поставлена в начале сезона. За сезон прошла 16 тысяч километров. Износ передних покрышек, ну, процентов, наверное, 10-15. Остались еще полосы заводские. Износа задних покрышек практически нет. То есть здесь все как новое. Резина достаточно жесткая, шумноватая, но зато очень прочная, с хорошим боковым кордом. Протектор хорошо ее держит на дороге, хорошо также проходит аквапланирование. Не сравнить ни с какой другой отечественной резиной. То есть выбор вполне отличный из бюджетных таких моделей.